Всем привет! Хочу показать вам свой рецепт от кашля. Когда начинается простудное заболевание, кашель, особенно как сейчас, в наше время с этим вирусом, очень хорошо спасает черная редька с медом. Редьку уже натерли. Сейчас буду пересыпать ее с медом. Она так должна простоять желательно сутки. И будет очень вкусно, как десерт. И я вас уверяю, за 1-2 дня у вас пройдет весь кашель. Вот так вот складываем прям слоями. Мед можно брать любой. У меня липовый. Все, закрываем крышкой, убираем в холодильник. Желательно на сутки, а так уже минут через 30-40 это будет уже готово. Потом перемешайте и по 1-2 ложечки с водичкой или с чаем, пожалуйста. Самое лучшее лекарство. Вот, друзья мои, прошли сутки. Сейчас я хорошенько все перемешаю и буду пробовать. Ну вот, друзья мои, я перемешала. Сейчас буду снимать пробу. Я всегда запиваю обычной кипяченой водой. Ну, либо комнатная. И вкусно, и полезно. И никакой простуды, никакого кашля у вас не будет. Так что делайте и не болейте. Приятного аппетита. До новых встреч. Пока-пока. Не забудьте написать комментарий. Мне будет очень приятно. И обязательно подпишитесь на наш канал. До новых встреч.